Привет-привет! Я обещала рассказать, почему меня пугает сильный ветер. Потому что уже неоднократно у нас в связи с сильными порывами ветра были аварии, связанные с электричеством, и полностью вырубалось электричество в нашем районе, даже в нашем микрорайоне. Вот здесь буквально пару домов, ну не пару домов, но несколько домов, в общем. Вот. И, допустим, починить его занимало часа 3. И так как я на постоянном кислородном обеспечении, я завишу от кислорода, и, соответственно, я завишу от электричества. Поэтому, когда отключается электричество, мне нужно переключиться на другой аппарат, который работает от батареек. Батареек хватает максимум на 2 часа, и кислород из него подается не так интенсивно, как из стационарного аппарата. Это первый момент, да. А второй момент, что это стресс. Я пугаюсь, у меня начинается паника и паническая атака. Паническая атака очень сильно затрудняет дыхание. А дыхание у меня и без этого достаточно сильно затруднено. Поэтому паническая атака усугубляет это и может вызвать приступ удушья. Приступ удушья – это очень страшно, это крайне неприятно, от него можно умереть, но я еще ни разу не умерла. Хотя умирают один раз всего, с каждым это происходит только один раз. Вот, я подвигаюсь к этому романтическому моменту, к этому последнему экзамену в своей жизни, как его называют по-другому. Ну, то есть это если учитывать, что в жизни мы проходим уроки, то и сдаем экзамены, когда у нас сложные ситуации, мы через них проходим успешно, меняя в себе что-то, развивая свои качества, то переход из этого тела, я просто так затормозила, там какие-то звуки, а я склонна к панике. Вот. Ну как, склонна не к тому, чтобы там бояться, что ко мне кто-то залез, а к паническим атакам. Вот. Я про них расскажу в следующем видео. Как я с ними, так скажем, могу совладать, что я с ними делала, каков результат. Вот. Я потеряла мысль. Так вот, я про последний экзамен говорила, что я подвигаюсь к последнему экзамену, да, переход из этого тела считается последним экзаменом в этой жизни, да. И вот, в общем, у меня постоянно уроки, зачеты, контрольные работы бесконечные. Вот. И расскажу я в следующем видео, как я прошла зачет, сдала зачет по паническим атакам. Пока. До следующего видео.